UA, про головне. В Ленгли заявили, что Украина намерена сохранить контроль над частью Курской области. Расчет очень простой. Дело в том, что в настоящее время Украина полностью владеет дипломатической инициативой. Но вы это говорили и перед первым. И сейчас момент. говорю об этом, потому что мы, нам предложить нечего пока на дипломатическом. А зачем роль? нам что-то предлагать? А, да, а наша позиция, которая была изложена 14 июня, она не является платформой для переговоров, это все понимают. Да, вот. Это Поэтому, со стороны Украины она не является Нет, это нашу позицию от 14 июня не поддерживает ни одна страна. Давайте сразу, честно говоря. Ну так а мы, в общем, так а намекали мы, на да. то, что мы не собираемся вот, Именно переговоры. так. Мы, мы Значит, не ждем это... переговоров по этой истории. Вот. Поэтому сейчас, да, второй саммит, второй саммит, он готовится. Пока он запланирован на самый конец ноября. Это с учетом проведения двадцатки сначала в Бразилии, с учетом американских выборов. Суть его не в том, чтобы, так сказать, решить окончательно вопрос, а суть заключается в том, чтобы обеспечить еще большую поддержку позиции Украины. С этой точки зрения... Отличия какие-то. Найдите 10 да, отличий. Да, да, да. да. Нет, да очень С чего эта поддержка Между... должна усилиться? Это росли швейцарского... Она усиливается. Ну, я еще раз говорю. Давайте вернемся к визиту МОДИ. Так, так. Первое. МОДИ приехал к президенту Украины. Так. Тем самым сняв известный вопрос о том, что якобы значит, Зеленский нелегитимный Никакого президент. Андрей Владимирович, вы нам сами говорили, что такого вопроса вообще нет. А, теперь выясняется, что есть, этот вопрос нужно снимать. Он есть в Российской Федерации, у его уже нет. Ну, не серьезно. Второй момент. А, если его в мире нет, зачем он тогда поехал? он нет. Боди поехал, потому что у Индии есть позиция. Так, в отличие от нас, он поехал, чтобы нам снять этого. А у нас позиции, а у нет. А у них есть А у Индии есть что-то, абсолютно. Так, что-то мне начинает надоедать. Второе. Моди подтвердил принцип территориальной целостности Украины. И что? Это тоже принципиально важно. Вот это все. Андрей, что, это все говорилось перед Швейцарией. Вот абсолютно все угу. по пунктам. Ну правильно, а что вы хотите? Это постепенный Условия процесс. Нет. Постепенный так. процесс и все. Вот. Я хочу очень простую вещь. Вы совершенно правильно подметили, что наша июньская позиция, она совершенно не переговорная, а антипереговорная. Да. Мы сказали, что мы готовы все это дело прекратить вот на этих условиях. Да, да. Значит, товарищи дергаются, вякают, бегают, мекают, начинают там на нас как-то окрысиваться и кусать в разных местах. И тем не менее, точно так же они начинают говорить, ну хорошо, мы сейчас будем новый мирный саммит готовить. При этом вдруг и это вот отличие, на которое вы почему-то не обращаете внимания, они говорят, на этот саммит надо пригласить э, русских. Потому Правильно. что, как сказал товарищ Зеленский, чтобы если их весь там мир... Немножко, а да. Это, да. Да. Поэтому, я и говорю, если они готовы принимать вот эти наши непереговорные условия, тогда я это понимаю. Если они не готовы, это будет такая же фикция, как и та, что была в Они это, не готовы. Лавшить... Они, а, не готовы. Они вот они... Позиция очень простая. Что э, переговорный процесс, опять же, не переговоры, а переговорный процесс, может быть, значит при двух условиях. Первое, это то, что значит, э, м, пер, первое условие этого заключается в том, что обе стороны Украина и э, Россия должны э, отказаться от э, пред, предустановленных позиций. То есть начать переговоры с чистого uh -huh. лица. Вторая позиция заключается в том, что переговорный процесс может быть достаточно длительным. Uh -huh. И третье, а в чем, что, раз, это, между переговорами это, это и переговорным это огромное, процессом? потому что у нас переговоры в России принимаются там вот, собрались там два раза собрались, на третий раз подписали что. -то. Так. Здесь может идти переговорный процесс год, два, три. Олег Маляревич долучается до нашей размовы. Заступник командира батальона ударных БПК Ахилес. это 92-я окрема штурмовая бригада. Пане Олесю, слава Украине. Героям слава, боже, здоровья. Про харківський напрямок хочу розпитати добрі новини. Ми чули кілька днів тому про те, що вдається відтісняти окупантів із тих локацій, які вони позаймали вторгнуть нашу Україну. І вас про оперативну ситуацію питаю. Продовжуємо виконувати би завдання на напрямку Стрілечі. Глибокі липці. наразі в населених пунктах глибокі тривають дуже такі запеклі бої, але ініціатива повністю в нашому боці. І наше завдання це докупація села Глибоке. Ворог чіпляється за кожен будинок, за кожний свій бліндаж, який вони там зробили, і підтягує всі можливі засоби живу силу як резерв. Тобто не забирають десь на Курщину, а навпаки, ще докидають когось. Вони використовують здебільшого власні резерви, які там мають, тому що це невеликі піхотні групи, їх можна завжди взяти з тих підрозділів які працюють поруч. Тих чотири десятки російських вояків, які зараз на агрегатному заводі заблоковані, яка там ситуація, чи є можливість ще більше використати її на нашу користь? Ну на бокій вовчанці трошки інші напрямки. Вони близько, але ми там не працюємо. Тому не можу коментувати проти ситуацію. А чи загалом ви відчуваєте те, що відбувається на Курщині, коли почалися там воєнні дії, коли війна перенеслась і на територію ворога? Чи, чи відбулися якісь зміни у вас на вашому напрямку? Звичайно, це додатково тисну ворога відбувся, і вони почали перекидати частково резерви свої з нашого напрямку, з Вовчанського, з інших? Це дійсно було відчутно на лінії фронту. Також ті самі кабели зараз більше застосовують там. Ось їх тут саме менше, тому це вікно можливості, яке з'явилося на нашому напрямку. Ми використовуємо для того, щоб покращити стан та стан, становище своє стан, стан, положення. Чи якось на їхній моральний стан це вплинуло? Те, що ви кажете, це добре. Але коли люди ще й дезорієнтовані і без ентузіазму, то з ними легше боротися. Ну, в принципі, у нас розвитка працює, перехоплення маємо, і дуже часто ми чуємо, що дійсно не став і підвозу. Навіть води немає вчасної, тож психологічний стан важкий, але навіть при цьому в цьому стані вони продовжують чіплятися за українську землю і гинуть. Тобто я не можу сказати, що вони там засумували і кудись пішли. Ні, вони зомбовані настільки, що вони до останнього там подиху чіпляються і намагаються ну, боротися для того, щоб перший безстрашний європейський знайшовся. Зовут европейца Барель. Перед началом встречи глав мид Евросоюза советник Садовник призвал, разумеется, как он часто говорит, во благо мира, разрешить бить по России натовским оружием и привлечь авиацию НАТО для перехвата российских ракет. Умеров и Ермак привезут в Вашингтон тот самый секретный перечень приоритетных целей на территории России – без ударов по которым Киеву будет сложно изменить ход войны. Особенно актуально сегодня заявила посол России в Вашингтоне Антонов. Сомнений в уничтожении вторгшихся в Курскую область нацистов нет, а Путин принял решение сурово наказать киевский режим за вторжение на территорию России, рассказал дипломат. Издание форен Policy со ссылкой на председателя комитета по иностранным делам Палаты представителей США Маккола требует от Байдена и от Харрис представить Конгрессу план, который подробно опишет, как Соединенные Штаты должны поддержать Украину, чтобы Украина победила Россию и Путина. Речь, как вы понимаете, об ударах дальнобойными американскими ракетами по территории России. Вашингтонские ястребы прямо сейчас сосредоточены даже не на новых пакетах оружия, а на стратегии перемоги.